Вернись за мной, брат. Не бросай меня тут. Я жду тебя. Предначертанное должно свершиться. Во мраке всегда скрывается что-то страшное, что-то неизвестное. Нечто такое, что подчиняет наше сознание страху. Каждый шорох олицетворяет собой движение ищущего жертву демона. Но как только в плен тьмы пробивается свет, тьма растворяется, оставляя лишь воспоминания. Самое страшное заключается в том, что она никуда не исчезает. Она остается в нас, проникая глубоко в наши души. Неделю назад мрак вернулся. Время ничего не меняет, оно не лечит. Оно убивает. Убивает меня. Он преследует меня повсюду, за каждым углом, за каждым поворотом. В каждом вдохе я слышу его шипение, я слышу крики, эти проклятые крики. Меня постоянно кто-то преследует. Это чувство превратилось в паранойю. Он зовет меня, Сергей. Каждую ночь, 10 лет назад его не стало. Откуда все эти сны берутся, его проклятый взгляд? Он зовет меня, и я иду к нему. Леху он уже призвал, Леха мертв. Теперь меня, ничего не могу с собой поделать. Тот долбанный мост. Там все и закончим. Там, где все началось. Гребаные 10 лет назад. Ад, просыпаться каждое утро, не зная, какого черта ты топчешь землю. Каждый новый день неумолимо грозит загнать меня в глухой тупик. Страшная депрессия разъедает мою душу изнутри, подобно яду, превращая жизненное добро в темную силу. Почти как в сказке, в которой не будет хэппи-энда. Пожалуй, я бы даже сейчас засмеялся, если бы вспомнил, как это делается. Вот это проклятое место. Ты пришел к своему другу? Ты помнишь тот день? Я не видел тебя. Да и как сейчас помню твой взгляд. Ты бросил меня умирать, а я звал тебя. Но что мы могли сделать? Знаешь, я до сих пор там, на дне. Вон там, в яме. Где тебя не смогли найти? Вон там, в яме, под камнями. Мое тело там. Да какого хрена ты мне снишься по ночам? Да иди ты к черту! Смотри, как бы он сам не пришел к тебе. Темные силы этого места обещали вернуть меня в мир живых, если я отомщу тебе. Ты мертв, оттуда не возвращаются. Давай, отдай им свою жизнь, как Леха, и теперь я буду жить. Я буду жить. Дай мне жить, я хочу жить, убей себя.
правду говорят. Убивает не падение, а внезапная остановка в конце.